Уж ты прости, прощай, мой лада милая, дорогой ты мой, Валентинушка, да ты Васильевич. А ты последние лежишь часы, минуточки, а о своем-то ты да во витом гнезди. А в витом гнезди да в золотом кольце нам последнее с тобой да расставаньица, а веково больше да не свиданицы. А провожать будем тебя в последний путь тебя в дорожечку тебя в дальную, да невозвратную. За той пути к нам никто не прихаживал, а письма грамотки нам не приношивал. А ясным соколам там нету и лету, а белым лебедям да нету и пуску. Уж ты нужен был мне да крепко надо мной, уж я где тебя достану сыскивать, у кого тебя стану справедливать. О каких тебя, да я компаньюшах, о друзьях тебя, да о товарищах, в соседушках да споредовых. Ни откуль меня тебя будет не выглядеть, а из темнота лесу тебя не выкликать. Ай-я. Уж ты добрый был мой удалый, добрый молодец, в белых труках у тебя все родилось, в ясных очах у тебя не двоилось. Уж ты по уму мне был по разуму, уж я сама во всем была хозяюшка. Золота казна мне была не учитана. Ой, вот так что ли, ребятки, так больше не знаю, что.